Мы находимся в палатке Тентипи, и по заверениям производителя здесь можно развести костер. Для этого предусмотрены специальные молнии в полу, которые образуют такое вот отверстие. Создана тяга. Как будет работать костер, мы узнаем только на практике. Как видите, огниво сработало, пламя загорелось. Сейчас, если мы успеем подложить вовремя полешек, то все будет работать хорошо. Итак, как вы видите, сейчас, в связи с тем, что это только начало разведения огня, довольно дымно в палатке, но тяга существует, дым выходит наверх в специальное отверстие. Если мы приоткроем чуть-чуть палатку, этот эффект пропадет. Прошло не очень большое количество времени, костер разгорелся, может быть, минут 3 он работает. Все в палатке хорошо, вход закрыт, дым уходит наверх, пол не обгорает, шест, и если у кого-то опасения, что он как-то греется, еще что-то может быть изменится, вы видите, он вполне холодный, не нагревается, так что в палатке находиться очень комфортно. Никаких проблем нет.